Не знаю, почему мне показалось, но ты напоминаешь ветер. Везде, где бы ты ни оказалась, мир будет более любим и светел. Способна в жаркий знойный день подуть приятным, легким бризом. С тобой отягощающая лень становится бессмысленным капризом. Твой мысли ход неуловим, и это значит, он свободен. Он новыми идеями искрит, от этого чуть больше бесподобен. Неважно, на просторах Инстаграма или, быть может, на коленках вновь раскроется эта чувственная гамма, которая питала мою кровь.